Ну, декоративка особенно чаще всего наносится в тех местах, где она же более живучая в отношении обои. То есть, где, получается, мы ходим, это прихожие, кухни, гостиные. Вот. Спальни очень часто закрывают обоями хорошими. Ну, реально есть хорошие обои, они классно смотрятся, они не удешевляют, но ты выигрываешь в деньгах прилично. То есть декоративные стены, краску делать, там где у нас коридор. Коридор, кухня, гостиная в идеале. Да. Комнаты можешь закрывать обоями. Но если не собираешься экономить, то есть вот мы с тобой считаем даже.